Всем, ребятки, привет! Сегодня я покажу, как правильно подать заявление на вступление в ФСБ Black Rush. Смотрите, заходим в Google Black Rush. Можно на русском, можно на любом. Главное, чтобы было именно так, как у меня. Форум именно. Теперь ищем свой раздел. Например, любой сервер. У меня сервер 15. Вводим государственные организации. Нажимаем ФСБ. Кстати, да, я вступил уже на пост 8 ранга. Например, академическая. На отряд в СОБР. Копируйте вот это все и листаем. Аж на востока. На вторую. Да, вот так листаем. Если у вас много вот этих, надо просто все это перелистнуть. Смотрите. Вставляем. У нас тут ссылка на ВК. Смотрите. Если у вас есть ВК, вот сразу так вставляете. Дата, подпись. У меня, например, вот так. bu.d. Мой канал. Смотрите. Теперь, чтобы подать, вам надо зайти в игру, скопировать, вставить. Видите, вот сюда вот так ссылочки. Так. Тут это 48. И медицинская медкарта. Копируем это все. Ваш уровень. 17. Ваш никнейм. Именно ваш никнейм игровой. Нельзя брать. И тут. Ну и все, ребятки. На этом все. Вот так вставляем. Все, вот моя форма заполнена. На этом все, ребятки. Всем пока. Подпишитесь. С вами был я, Соня Моня. Всем пока.